Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3 річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. До вашої уваги тема дня і сьогодні у нас у студії голова ради обласної організації ветеранів України Василь Єфименко. Я вас вітаю в нашій студії, пане Єфименко. І буквально вчора відзначили 70 років з дня визволення Світловодська. Скажіть, будь ласка, чи багато залишилося ветеранів, які визволяли Світловодськ, і як їх вітали? Вчора було знамінатині собиті у жителів міста Світловодська, Світловодського району. 70 років пройшло ся пор. Как был освобожден от фашистской захватчиков, город в то время назывался Новогеоргиевск. Так вот, из жителей Новогеоргиевска, из тех, которые участвовали в этих событиях, осталось только два человека в живых. Но в городе Светловодске пришло знаменательное событие. Во-первых, праздник освобождения. Во-вторых, город Светловодск принял эстафету памяти славы освободителям Украины от Анухтаревского района. Несмотря на такую непривычную погоду, холодно, ветерок был, но собралось очень много народа. Руководство города вышло, почтили память всех, кто ушел, погиб, кто ушел из жизни уже после послевоенное время из участников тех событий. Вот положили, возложили венки, и прошло очень замечательно, торжественное траурно-торжественные мероприятия, которые, в которых принимали участие отрадно то, что очень было много молодежи. И вот эта вот преемственность поколений, память о, о своих дедах и так далее сохраняется. Это очень важно, это очень приятно. Скажите, пожалуйста, что же такое эстафета памяти слава вызволителя? Эстафета памяти слава вызволителя, освободителям Украины, она проводится уже 20 лет. Первые, первые, первое начало ее было положено по инициативе луганских ветеранов Луганщины, потому что первые населенные пункты, которые были освобождены после сталинградской битвы, это были населенные пункты Пивенево и Меловое. А 14 февраля 1943 года был освобожден город. Варшиловоград в то время назывался, и Москва салютовала войскам его западного фронта в честь освобождения первого нашего областного населенного пункта. И в честь 50-летия освобождения их области они тогда проявили инициативу провести эстафету памяти, которая была поддержана Организация ветеранов Украины приобрела все общий характер и прошла по всем областям Украины. И традиционно мы эту эстафету проводили через каждые пять лет. В этом году своим указом президент этой эстафете придал государственное значение. А эстафета памяти и славы освободителям Украины проходит по всей Украине по действия всех четырех украинских фронтов. Наша область, по, как я освобождал нас, второй украинский фронт, мы находимся в по полосе второго украинского фронта. Но только, так, как фронт широкий и эстафета пойдет по направлению Харьков, Полтава, Черкас и нам Черкасы передают, вот, и оставь это память не только передача символов, это целый комплекс очень важных мероприятий, связанных с подготовкой празднования 70-летия освобождения Украины и подготовкой к празднованию Дня Победы. Вот, поэтому мы проводим свои эстафеты, начиная местные от сельских советов, районные, областные и так далее. Они как ручейки стекаются во все украинские эстафеты. Вот мы, э, наша областная эстафета стартовала 27 октября от мемориала неделям Днепра э, в городе в э, э, селе Куцеволовка Ануфриевского района. Вот, там мы приняли эстафету от города Комсомольска на катере, прибыла эстафетная группа с руководством города. Вот, и передали на митинги в торжественной обстановке заместитель главы босс администрации Арсирии Ярослав Александрович и Ковальчук Николай Михайлович вручили символы эстафеты нашей областной. Там же прошли серьезные такие торжественные травные мероприятия, вот, где э, э, не только состоялся митинг и покладание, но и перезахоронение останков, которые были там обнаружены. И в, ход, вот в этот период э, с момента вручения стафета в Уфримском районе, в, в, в Ануфском районе с этими символами шла работа, э, мероприятия в, в школах и так далее. Вот, далее эстафету вот, Светловодск принял 3 числа. Дальше эстафета идет, символы нашей областной эстафеты идут в Александрии 6 числа, после, через несколько дней Александрия принимает 9 числа Знаменка, а 8 числа у нас серьезное мероприятие в город Кировоград стекаются ручейки всех эстафет районов, наших районных эстафеты, и мы встречаем и принимаем эстафету всеукраинского Черковской области. И дальше 14 марта эстафета проследует через Малую Виску, Новоархангельс и Гайворон, и с Гайворона 4 числа передаем Винницкой области. С Винницкой области она последует до границы Украины, вот, и 20, 26 октября 2014 года будет подведение итогов в музее в Киеве. В історичному музеї великої частини війни ході... зручитися все зрозуміло, але все ж таки перейдемо до проблем визволителів, до проблем ветеранів. Ви як представник, як голова громадської так. організації, яка займається ну, знаєте, проблемами ветеранів, про які проблеми сьогодні можна говорити і над якими ви працюєте безпосередньо? Саме в серйозна проблема для ветеранів це вопроси міцінського безпечення і сі становозраз. Уже такое э, условие, вы знаете, какое с ментозным обеспечением. И я скажу, что вот у нас недавно был семинар э, Ленум Организации ветеранов Украины. Вот, и так вот э, по этому вопросу были, был разговор, то я скажу, что в нашей области по сравнению с другими областями делается очень много и все меньше и меньше забот у нас, меняет, проблемы возникают наши ветераны. Я вам скажу, что сделан ремонт госпиталя, и сейчас заканчивается второй этап госпиталя на Великой У нас госпиталь сейчас, пожалуй, будет один из лучших, а в ближайшее время будет лучшим в Украине, я в этом не сомневаюсь. Вот. У нас, вы знаете, многое сделано по социальным аптекам, по социальным магазинам. Вот. вторая проблема, которая волнует ветеран, это пенсионное обеспечение, потому что цены растут, инфляция идет, а цены не повышаются. Это касается больше ветеранов уже воинской службы, особенно ветеранов труда и детей войны, потому что у них пенсии меньше, чем у других. Вот. Вопросы, допустим, сейчас транспортного обеспечения, особенно ветераны Великой Отечественной войны, они уже снимаются с повестки дня. Почему? Потому что не в состоянии люди водить машины, даже инвалиды, не инвалиды, им уже всем под 90. Поэтому в данный момент, хотя государство заботится и наши социальные бизнесы заботятся, все время, каждый год мы все больше и больше обеспечиваем тех, кто Ну, хто заслужив автомобіль на принципі, ані вже їм пользи, а поліза. Пользу вже в його внуки, а в ніхто навіть правники. Я вам Це... дякую. На жаль, наш час вичерпано. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був голова ради обласної організації ветеранів України Василь Єфименко. На все добре залишайтесь на каналі Кіровоград.